13 вересня до Дня фізичної культури і спорту на базі фізкультурно-оздоровчого центру пройшли змагання останнього етапу спартакіаду гірничого комбінату. Серед таких видів спорту, як доміно, стрільба, маленький теніс, дартс, міні-футбол та волейбол. Участь взяли команди Смолінської, Новокостянтинівської, Інгульської шахт, а також усі підрозділи державного підприємства Схід ГЗК». Крім того, цього року вперше на урочистому відкритті останнього етапу Спартакіади взяли участь спортсмени-аматори з фізичними особливостями. До святкового заходу приєднались і вихованці дитячої юнацько-спортивної школи, а також учні навчальних закладів міста. Уважає председатель, уважаемые члены регіональної комітету, учасники сеременувань, заключительна тура. спартакиады подразделений восточно горно комбината через дня физической культуры и спорта построены для открытия соревнований. Главный судья заключитель тура Александр Нежура. Уважаемые участники соревнований, уважаемые участники парада, уважаемая спортивная общественность, разрешите в преддверии Дня физкультуры и спорта нашего государства, разрешите вас от имени руководства комбината, профсоюзного комитета генерального директора Сурок Александр Геннадьевич он собирался быть, но дела комбината значит, вынуждает его находиться то в Киеве, то еще где-то значит он решает вопросы жизнедеятельности комбината разрешите вас поздравить с этим праздником, пожелать прежде всего крепкого-крепкого вам здоровья вы все, своей деятельность, своим отношением, своей позицией делаете то, чтобы здоровье было. Не первый раз, открывая соревнования, вижу, что ее число участников растет больше. Значит, и у нас в городе, в городе, если будет каждый, каждый заниматься физкультурой, спортом, Значит, здоровье наших граждан, здоровья нашей нации будет значительно больше. Поздравляю вас, желаем вам, чтобы вы в тех соревнованиях, в которых я принимаю участие, в честной борьбе, победили и победил сильнейший. Всех вам благ в работе, в спорте, в учебе. Після традиційного підняття під звуки національного гімну державного прапору жовтовоці привітали зі спортивним святом гостей міста. проходив на інгульській землі нас гості привітали і приглашали інгульчані». Второй тур у нас проходил на Смоленской земле. Нас прекрасно встречали. И поэтому традиционно, в честь своего уважения, гостеприимства наших участников соревнований, прибывших на Спартакиаду, девушки вручают вам традиционный хлип до сил. Пожалуйста, девушки. Для Дорогие друзья, решитель вас от имени Ефсою комитета поздравить с сегодняшним праздником, Всеукраинским Днем физической культуры и спорта и финальный тур Спартакиады. Наш спортивный праздник проходит довольно необычное время в стране война. И сегодня колодец и скульптовников нет ребят, которые спортсмены, которые сейчас в линдажах, окопах, на блокпостах защищают независимость нашей Украины. Один только пример, вы хорошо знаете, Миша Волченко, вчера энергетик гидрометаллического завода, сегодня старший лейтенант украинской армии, командир завода, который 72-й дивизии, которая сейчас стоит под Мариуполем. Мы с его товарищем Володей Николаевым поддержим с Мишей постоянную связь. Он знает, что сегодня ваш праздник, передает вам привет и желает вам успехов и всего этого наилучшего. Комбинат и профсоюзный комитет всячески поддерживает наших ребят, снабжает их экипировкой, поддерживает морально. Это патриоты нашей Украины. Давайте поддержим кулачки за наших ребят, воинов. Пожелаем им здоровья, удачи. Слава Украине! Ежегодно канун Дня физической культуры и спорта. восточно региональная организация профсоюза издает постановление, в котором поздравляет физкультурников и награждает лучшим по представлению коллектива физкультуры. Разрешите э, вручить грамоты за активную проспелковую деятельность, сплитную працу и в с святкованием Дня физической культуры и спорта Буряка Евгена Анатольевича. Ивашенцева Галина Сергеевна, инструктора методиста физкультурного строительного центра. Мы начала футбольного марша. Ананка Александр Георгиевич, дискультурный реализатор Ухани Вадимович, дискультурный организатор водитель транспортного хозяйства. Бабей Александр Петрович, Ильгурская шахта

Ну и у нас сразу две наши ветераны физкультурного движения и спортклуба, и гидропетровского завода. Это грамота это профсоюзного комитета, профсоюза ГМС. а вторая грамота э, Анатолия Владимировича Изосимов, это грамота АКЦК а, а, профсоюза. Она не только не но и... Продолжение следует... Адміністрація комбінату у ну, предвір праздника, Дня фізкультури дарить спортивному здоровільному комплексу. вот эту апаратуру. Отже, основні змагання цього дня зміні футболу проходили між підрозділами комбінату першої групи серед п'яти команд. Це третій заключний етап Спартакіади. Перед цим команди змагались у Кіровограді та в Смоліно. В цей день праздничного фізичної культури і спорту на нашій базі проходить заключительний тур спартакіади ГПЗО серед основних подростів. Проходять футбольні матчі по мині футболу. В турнірі участвують п'ять команд: команди гідрометалогічного заводу, ремонтно-механічного заводу, Новоконстантиновської шахти, інгульської і смолінської шахти. По этих баталий будет определен победители, призеры. А дополнительно еще участвуют подразделения нашего комбината, таких как там КИП, ЖДЦ, и ТВЦ и прочие такие. Решили в день спорта объединить эти соревнования, чтобы было интересно. весело, задорно. крім того, як жовтоводці, так і гості радо брали участь і в інших змаганнях, отримуючи задоволення від спілкування, спортивного суперництва і дружньої боротьби за призові місця своєї команди. Приймають участь 8 команд стиковичні ігри проходять. Ну в результаті визначаються значить, побідітелі, котри награждаються. кубками и денежными премиями. Соревнования спартакиады коллектива физкультуры по дарцу участвуют 8 коллективов физкультуры. Промни и ВВО, РСУ, ЖДЦ, ИВЦ, АТХ, ФОЦ и ГРП. Форма проведения. Две подгруппы до двух побед с удвоением кидают. Потом э, перекрест. Победители играют за первое место, проигравшие за третье. Про результати заключного етапу 11-ї спартакіади між підрозділами гірничо-збагачувального комбінату проінформував начальник спортивного відділу фізкультурно-оздоровчого центру Олександр Нежура. Ця Спартакіада проводиться між двома групами. В першу групу входять саме больші колективи це Смолінська шахта, Інгульська, Новоконстантиновська, ГМЗ і РМЗ. І так, соревновання по мініфутболу. Первая группа, как я уже сказал, первое место по мини-футболу заняла команда ГМЗ. На втором месте команда Смолинской шахты. На третьем месте Новоконстантиновская шахта. Четвертое место Ингульская шахта. И пятое – ремонтно-механический завод. В соревнованиях по волейболу первое место заняла также команда ГМЗ. На втором месте ингуйская шахта, на третьем месте РМЗ, на четвертом Смолинская шахта и на пятом Новоконстантиновская. В соревнованиях по шахматам, в соревнованиях этих также лидировали команда ГМЗ, она и заняла первое место. На втором месте РМЗ, на третьем месте ингуйская шахта, на четвертом Смолинская и на пятом Новоконстантиновская. В соревнованиях по настольному теннису. Первое место заняла также ГМЗ, на втором месте РМЗ, на третьем месте Ингульская шахта, четвертое Смолинская и пятое Новоконстантиновская. В соревнованиях по стрельбе первое место также заняла команда ГМЗ, второе место РМЗ, на третьем месте Новоконстантиновская шахта, на четвертом Смолинская шахта и на пятом месте Ингульская шахта. В соревнованиях по домино также лидировала команда ГМЗ. Второе место Смолинская шахта, третье место РМЗ, четвертое Ингульская и пятое Новоконстантиновская. Образно говоря, День физической культуры, как сказать, был триумфом для коллектива физкультуры РМЗ, где они лидировали во всех видах спорта. Это и позволило несмотря на то, что они проигрывали Смолинскому коллективу физкультуры, это позволило обогнать этот коллектив. И первое место в общекомандном зачете, то есть победителем Спартакиады, стал коллектив физкультуры ГМЗ, 51 очко. На втором месте Смолинская шахта, 39 очков. На третьем месте РМЗ, также 39 очков. Но призовых мест у команд Смолинской шахты оказалось больше. Поэтому РМЗ заняла третью позицию. На четвертом месте Ингульская шахта 34 и заключает пятое место Новоконстантиновская шахта. Естественно, победителям ручены кубки, дипломы за занятые места. Что касается соревнований второй группы, сюда вошли все остальные подразделения комбината, которые приняли участие в этих соревнованиях по пяти видам спорта, в которых я вас проинформирую. Итак, стрельба. Первое место заняла команда ИВЦ, на втором месте Укрнепи, на третьем ЭТХ. А в общем-то я хочу перечислить все подразделения второй группы, которые приняли участие в пяти видах спорта. Это ИВЦ, Укрнепи, ЭТХ, физкультурно-здоровительный центр, КПА, РСУ, ВВО, РП-2, Управление и ЖДЦ. И так, как я уже проинформировал вас, в стрельбе победителями стала команда ИВЦ. В настольном теннисе первое место заняла команда Укрнепи, на втором месте ЭТХ и на третьем месте ВВО. В соревнованиях по домино здесь победителем стала команда ЖДЦ, на втором месте ЭТХ и на третьем месте ВВО. В соревнованиях по дарцу здесь победителем стала команда ИВЦ, на втором месте ГРП-2 и на третьем ЖДЦ. В соревнованиях по перетягиванию каната здесь победителем стала команда ВО и второе место заняла команда физкультурно оздоровительного центра. Таким образом, по итогам соревнований среди подразделений второй группы ВВО Физорг Потапенко Дмитрий Федорович. Первое место 35 очков. Второе место у коллектива физкультуры АТХ физорг Мащенко Виктор Владимирович – 32 очка. На третьем месте в общезачетном командном зачете стала команда физкультурно-оздоровительного центра физорг Шостак Василий Николаевич. Вот таковы призеры и победители среди команд второй группы. Таким образом, день физической культуры и спорта прошел активно, с присутствием массовости наших жителей города и приезжих команд. Поэтому, как говорится, праздник удался. А я хочу лишь обратиться еще раз к вам, уважаемые желтоводцы. Праздник позади, а будни впереди. А здоровье необходимо каждый день. Поэтому учебный год начался. Не ленитесь, не ссылайтесь на тяжелое положение, которое сейчас действительно есть в Украине, в каждом городе. Приводите своих детей, внуков, приходите сами. Ищите себя в оздоровительной в физкультурной работе. Занимайтесь собой. Поверьте мне, это будет лишь на пользу каждому из нас. Мы вас ждем, уважаемые желтоводцы.